тишине театрального или концертного зала тяжелее всех тем, кого преследует кашель. И самому человеку трудно слушать музыку или смотреть спектакль, страдают и его соседи. Причиной навязчивого кашля может быть, конечно, состояние здоровья зрителей, ведь билеты, как правило, люди покупают заранее, не рассчитывая заболеть перед представлением. Это может быть и аллергия, у кого-то бронхиальная астма дает такое покашливание, першение, вот это вот постоянное, да. У кого-то это гастроэзофагиальный рефлюкс, то есть это тоже заболевание распространенное, которое приводит, по сути, к химическому ожогу гортани, слизистой гортани, и тогда возникает хроническое воспаление, которое провоцирует постоянное покашливание. И здесь нам необходима помощь и аллерголога, иммунолога, и врача-гастроэнтеролога. Вызывают навязчивый кашель не только проблемы с горлом и желудком, но и заболевания носоглотки. Они раздражают гортань и провоцируют подкашливание, а театральная акустика усиливает эти звуки. Раздражение в горле и, как следствие, кашель могут вызывать и театральные спецэффекты, такие как дым. Еще одна причина – сухой воздух и пыль. Много людей в зале. Кислорода становится меньше. Все это вызывает спазм в горле. Сухой воздух безусловно, играет роль, но если работает нормальный организм, то он сам по себе должен справляться с сухим воздухом, увлажнять. То есть все равно это какие-то нарушения. Пыль сценическая, да, конечно, но ведь не все кашляют от сценической пыли, тогда бы мы все сидели в зале и кашляли, да. То есть есть какой-то изначально фон, который провоцирует это, а уже все остальные факторы накладываются. Делаем вывод, если вас в театре кашель мучает не изредка, а постоянно и при каждом походе в театр или на концерт, это повод посетить врача, иммунолога, лора, аллерголога или гастроэнтеролога.